Вот ремонт получается этой лампы. Вот получается ее схема. Вот ее схема. Вот она так подключается. Вот этот шим контроллер этот. Здесь 1,6 Ома. Вот так выглядит. Я установил на 10 Ом. На 10 Ом. Сейчас я укорочу на 2 Ома. На 3 Ома, на 3 Ома. Вот, укорачиваю на 3 Ома. Вот. Увеличивается и яркость как бы вот. Вот. Видно?